А вы не смотрели телевизор там в старой хате? Только там сидели и смотрели. Хардкор смотрели. Да, но мы еще полгода ночью смотрели кино. Да. Да, но это потому что телевизор спать не хотел. Нет, там резко мы же... Нет, Да, мы сейчас падаем. Ой, страшно. Как страшно. Сейчас не страшно, вот зимой. Можно со скалой резаться. Классно тут пешком спускаться. Змея, смотрите. Нет. Вот. Точно, змея! Андрей! По дороге, видишь, Ты ползет, это огромная включил? какая. Офигеть! Я больше сюда с вами не еду. Офигеть! Видишь, Вика, видишь? Она Уши не есть еду. уши желтые. Это гадюка. Это гадюка. Гадюка, наверное.